О, какой вырос! Ну рассказывай, в школе не обижает никто? Обижают. Ну ты скажи, если будут обижать, я приеду, разберусь. Я так и сказал уже, когда приедете. Ну я сейчас просто занят очень. Сейчас пока не получится, а получится примерно... Если вы любите дьявола, пропустите это видео, и мальчик оставит коробку навсегда. Если вы любите Иисуса, подпишитесь, поставьте лайк и напишите в комментариях «коробка». Никогда. Я так и понял. Ну, ладно. В школе хорошо учишься? Нет. А чего? Плохая фокусировка внимания, в результате чего материал плохо усваивается. Как итог, несмотря на старания, низкая успеваемость.